Ну вот мы наконец вышли на тропу на север. Вот она, тропа на север. Посмотрим. А вот эта тропа с юга. Посмотрим. Вот там дымок идет, но... Это утро, довольно прохладно. Градусов 8, я думаю. Но все равно классно, вышли на маршрут. Ну, удачи нам, друзья. Ну, это у нас вид через час после того, как мы вышли. Красивый каскад водопадиков. Ну, и вот мы тут стоим. Вот они, настоящие крутые парни, поднимаются в гору. Давай, Антоша. Дуй наверх потихоньку. Сережа, улыбочку отразите. Ну чё, поделись своим впечатлением после первого часа. Все отлично. Красивая природа. Запахи мне понравились. Что-то такое симпатичное, что-то между еловыми, кедровыми и можжевелками. Ну вот красивое место мы нашли. Where are you going? Where are you going? This way. This way. Ah. What's your impression? What's your feeling? Ah, very good day. Sunny day. Sunny day. It's okay. Je m'appelle Rachel. Ok. Антоша, как ты себя чувствуешь? Очень хорошо или отлично? Вот мы в конце уже примерно первого дня пути. Забрались на 1200 метров. Снежочек видим на вершинах. Ну и почти уже на перевале. Такие у нас горы красивые вокруг. Ну это гряда, первая гряда, просто мы ее проходим. А на самом деле нам идти вот туда, дальше. Вот туда. А вот здесь у нас есть перевал, по которому ходят, видимо, какие-нибудь овцы. Вот. С той стороны одна долина. Такая красивая. А с этой стороны другая. Вот Антоша подходит. И Сергей. В такой долине мы идем. Европа, мать ее. Hello! Bienvenue en Corse! Magic Land! Easy way! Will you have vodka? Will you have vodka? Yes. So we start in Asco. Because it's like a... Do you want? Do you want? Session. Drink? Little bit drink? Вид замечательный. Ты понял, да? Да. For your legs it's good. But for you it's nothing. With a glass of vodka. You're almost finished. Yeah, we have 2 days, the last one. Because we, yeah, we can follow right from us. You can see like a bit of snow on top. We were there. Yeah. Вот там наш будет первый ночлег. Красивый вид. И je dessinais dans mes cahiers les sentiers secrets des montagnes d'Espagne. Quand plus tard j'apprenais mes premiers accords de guitare, sur les routes je partais sans bagage en rêvant d'autres paysages.